Красавицу Мэри всем сердцем влюблен. К отцу с этой вестью направился Джон. Отец, раздели мою радость со мной. Назвать собираюсь я Мэри женой. У юноши взор ясным светом горит, но сыну со вздохом отец говорит: за матерью Мэри лет 20 назад ухаживал я, признаюсь, виноват. Без свадебных планов, сыночек, не строй. Тебе ведь приходится, Мэри, сестрой. Ужасным известием таким поражен, полгода от девушек прятался Джон. Но Клару он встретил и так полюбил, что все огорчения свои позабыл. С веселым лицом он приходит к отцу: отец, милый Клары, иду я к венцу. Опять неудача, ответствует тот, пошел уж тому 19-й год. Короче, открыть мою тайну пора, но Клару, увы, тебе тоже сестра. Ужасным известием таким поражен, 2 месяца был в огорчении Джон. Но Кэт он увидел и так полюбил, что все огорчения свои позабыл. Одна лишь забота тревожит его, вдруг снова папаша отыщет родство. И матери все рассказав про отца: ну что там мне делать, кричал он в сердцах, уже ли бежать из родного села. Печален сыночек, но мать весела. Женись на ком хочешь, сынок, ничего, не слушай отца, ты ведь сын не его.